Доброе утро. Итак, наступило 1 октября. Это время я не выходила на связь, наблюдала, как здоровье моей подруги. Все замечательно. Первые симптомы у нее обнаружились в субботу. Получается, что в воскресенье она ко мне, вернее, в субботу вечером она ко мне обратилась, в воскресенье начала лечение. В воскресенье весь день она лечилась по схеме. И в понедельник еще с утра она написала, что, как сказать, никакого улучшения практически нет. Но к вечеру в понедельник ей стало уже значительно лучше. То есть она написала, что хорошо, все замечательно. Появился сухой кашель, пошел. Вот. И мы уже подключили АЦЦ для того, чтобы разжижать этот кашель и выводить. Но это вам отчет о том, как проходит лечение. Кстати, у нее заразилась от нее мама. Хотя я предупреждала, что надо профилактику проводить членам семьи, но, скорее всего, это не делалось. Уточню еще у нее. Сегодня я хочу вам дать такую еще очень полезную вещь. Значит, что делать с сухим кашлем и вообще с кашлем, который очень длительное время не проходит. Ну или не длительное время, но просто вас уже напрягает. Вам надоело пить какие-то противокашлевые препараты. И вроде бы кашля нет, но по утрам вот это вот остается. Вот. Значит, что делать с этим? Есть очень простой и легкий способ. Вы покупаете капли корвалола в аптеке и делаете из них компресс. Только, пожалуйста, не сожгите себе кожу. Это не так безобидно. Держать их долго нельзя. Максимум 20-30 минут. Как делается этот компресс? Берутся 5 кружочков ватных, которые используют женщины для снятия макияжа. Этого будет достаточно. Если у вас их нет, можете взять марлечку в 2-3 сложения. Можете взять просто ваточку. И смочив корвалолом, но не обильно так, чтобы прям вот выжимать, а так вот из бутылечка на каждый кружочек посередке выкладывайте их в форме колец Олимпиады. То есть 3 сверху, 2 посередке снизу. И под целлофановый пакет на грудь. Все. Естественно, это делается на ночь. И у вас будут такие интересные ощущения возникать. С одной стороны будет прохлада, а с другой стороны будет ощущение такого тепла какого-то. И вот эта вот прохлада, она отвлекает людей. И они думают, что как бы, ну, и хорошо. Нет, ребят, через 20-30 минут, пожалуйста, снимайте. Потому что кожа становится красной. И этого достаточно, поверьте мне, для того, чтобы уже наступило на утро облегчение от этого кашля. Понятно? Так что будут вопросы, пишите. Желаю вам здоровья.